Здравствуйте, смотрите в сегодняшнем выпуске. Туркменистан и Россия обсудили углубление межпарламентского сотрудничества. Город Аркадак отметит первую годовщину со дня открытия. Туркменистан налаживает аграрные связи с Нидерландами и другие новости. Председатель Меджлиса Туркменистана Дуния Гузель Гулманова провела встречу с заместителем председателя Совета Федерации Федерального собрания Российской Федерации Константином Косачевым, прибывшим в Ашхабад с рабочим визитом. В ходе переговоров стороны подчеркнули особую роль межпарламентского взаимодействия в дальнейшем укреплении дружественных отношений между двумя странами. Отдельное внимание было уделено подготовке к проведению очередного парламентского форума государств Центральной Азии и России. В эти дни в новом умном городе Аркадак идут приготовления к празднованию первой годовщины со дня его открытия. Предстоящему в этом месяце знаменательному событию была посвящена встреча за круглым столом, проведенная на днях в Государственном архиве города. Участники встречи говорили об особенностях умного города страны, в котором созданы все условия для учебы и всестороннего развития молодежи, комфортной жизни и работы всех жителей. Аркадак, расположенный в живописных предгорьях Капитдага, является образцом инновационного города, в жизнедеятельность которого интегрированы передовые цифровые, информационно-коммуникационные и зеленые технологии. Туркменская бизнес-делегация посетила Нидерланды для участия в крупнейшей международной выставке Green Tech Amsterdam 2024. Данный визит открыл новые возможности для расширения сотрудничества в аграрной сфере. Туркменские участники ознакомились с передовыми инновациями и технологиями в области сельского хозяйства, встретились с ведущими игроками рынка и обсудили перспективы партнерства. Кроме того, состоялся ряд встреч с ключевыми голландскими организациями в сфере агротехнологий и устойчивых практик. В ходе недавнего государственного визита президента Республики Корея в Туркменистан председатель крупнейшей строительной компании Daewoo Engineering and Construction Джун Вон Джу в составе деловой делегации провел ряд важных встреч с туркменскими официальными лицами. Глава компании отметил благоприятный инвестиционный климат и атмосферу для дальнейшего расширения сотрудничества между странами. Джун заявил о намерении принять участие в тендерах на строительство двух крупных заводов по производству минеральных удобрений в городах Киянлы и Туркменабад, а также во второй фазе проекта создания умного города Аркадак. Посол Туркменистана Вепа Хаджиев вручил верительные грамоты президенту Швейцарской конфедерации Виоле Амхерт. Церемония прошла в здании Федерального дворца в Берне. В начале встречи посол передал приветствия и наилучшие пожелания от имени президента Туркменистана Сердара Бердымухамедова и председателя Халк Маслихаты Гурбангулы Бердымухамедова. Он подтвердил заинтересованность туркменской стороны в углублении дружественных отношений с Швейцарией в различных областях. HGTS предлагает абонентам новую услугу Smart Gold по обеспечению безопасности и контролю недвижимости. Используя специальное программное обеспечение и телекоммуникационные сети, данная услуга позволяет мгновенно получать уведомления на смартфон или стационарный пульт о несанкционированных движениях, открытии дверей, ворот и окон на удаленных объектах. В мире ювелирных изделий появились новые претенденты на звание драгоценных камней. Шпинели и турмалины стремительно набирают популярность, представляя серьезную конкуренцию большой четверки, в которую входят бриллианты, изумруды, рубины и сапфиры. В 2015 году 50-каратная шпинель была продана на аукционе за $1,22 миллиона, что в 6 раз превысило ее оценочную стоимость. В 2009 году цена за карат турмалина составляла $4800, а в 2022 уже достигла $75 тысяч. 17-летняя Кэтрин Лагай, уроженка Самоа и Новой Зеландии, получила главную роль отважной Моаны в предстоящем фильме «Дисней», основанном на популярном одноименном мультфильме. Со словами гордости Кэтрин поделилась: «Для меня большая честь иметь возможность прославлять Самоа и все народы Тихоокеанских островов». Юная актриса составит компанию Дуэйну Джонсону, который вновь воплотит образ полубога Мауи. Съемки грандиозного проекта стартуют уже этим летом, а премьера фильма запланирована на 10 июля 2026 года. Стали известны соперники молодежной национальной сборной Туркменистана до 20 лет в отборочном турнире Кубка Азии 2025 года. По итогам жеребьевки туркменская команда попала в группу «I», где ей предстоит сразиться с командами Японии, Киргизстана и Мьянмы. Отборочный раунд пройдет с 21 по 29 сентября этого года в Бишкеке. В финальную часть молодежного Кубка Азии 2025, которая пройдет с 6 по 23 февраля следующего года в Китае, выйдут победители 10 отборочных групп и 5 лучших команд, занявших вторые места.
Розыгрыш 17-го чемпионата Европы по футболу среди мужчин стартует в ночь с пятницы на субботу матчем между сборными Германии и Шотландии. Встреча пройдет в Мюнхене и начнется в 23:50 по ашхабадскому времени. За час до стартового свистка состоится традиционная торжественная церемония открытия турнира. Трансляцию можно будет посмотреть в прямом эфире на канале Матч ТВ. Любители футбола в Туркменистане не останутся в стороне от большого футбольного праздника. Обладатели IPTV смогут следить за каждым розыгрышем мяча в прямом эфире. На сегодня это все. Желаю вам хорошего завершения дня. Увидимся завтра. И не забывайте, что Туркменпортал – ваш самый надежный источник новостей.